Та кількість дуже важливих соціальних програм, які наразі не знайшли своєї реалізації з фінансових чи бюрократичних причин. Більшість цих проєктів так би й залишилися на папері, якби не люди, які своєю завзятістю, зв'язками і навіть власними коштами не давали життя цим чудовим починанням. З одним із таких людей, депутатом обласної ради, членом комісії з соціального захисту населення Русланом Геннадійовичем Бадаєвим, ми знайомимо сьогодні наших телеглядачів. Да. Вы член комиссии социального захвата населения Вот Скажите, пожалуйста, почему вы в областной раде выбрали именно вот это направление? Знаете, я в областной раде второй созыв уже четко понимаю, что помочь можно только находясь в той комиссии, которая реально должна помогать наибельнейшим слоям населения общества. Поэтому я выбрал, наверное, самый простой, самый непростой путь, точнее говоря, потому что в этой комиссии именно сосредоточен весь документ наоборот. Да, То есть я вижу, что происходит на территории этой области и кому нужно помочь. И самое главное, как там это сделать. Существует много программ, но, к сожалению, очень мало из них действительно работает. Потому что деньги приходят из центрального бюджета. А в области практически, практически самостоятельно, бюджета нет на данные цели и на данные направления. К сожалению, если мы его перевыполняем, то это, как правило, идет не на социальную защиту, а совсем на другие вещи, там, на спорт, на медицину, еще куда-то, но оно не всегда, с моей точки зрения, распределяется правильно. А вы скажите, какова вот личная роль депутата? Вот она играет, говорится, роль личности ну, учитывая, что в областном совете мы не находимся на постоянном на основе, то это зависит от личной, от личности депутата. Кто это? Кто просит, кто разговаривает с замами, кто разговаривает с начальниками этого управления, кто, этого конечно, далеко не каждого послушает, это зависит от личности. У меня это получается, потому что у меня уже, во-первых, есть шестилетний опыт, во-вторых, я ну, достаточно богатый человек и многие вещи могу профинансировать сам. Но для этого не обязательно идти куда-то и что-то просить. В большинстве случаев, конечно, это меценатские деньги. У меня много друзей, я очень могу большие ресурсы саккумулировать при моем желании. Плюсы и минусы вашей революции? Минусы больше или плюсы все-таки Минус заключается в том, что всем, к сожалению, помочь невозможно. И когда ты видишь несправедливость, то уровень областного депутата не позволяет ее всегда решить. В большинстве случаев, если это районные проблемы, то там области достаточно. Если это уже проблемы там областные, то надо быть депутатом более высокого там уровня для того, чтобы их решить. То же самое касается финансов. Не хватает полномочий, не хватает ресурса, не хватает финансов именно областного совета. Поэтому я думаю, что я приму решение вот двигаться сейчас, дальше. Мы, мы сейчас на большом этом собрании слышали, что вы живете в Абухове. Да, И я, там очень много я там ну я живу не в Абухове, районе, я живу в Абуховском районе, а, в, районе а, в селе а, а, да. да, Причем я там прописан, а не просто живу. Поэтому я житель Табуковского района. Ну, я думаю, что громче фастовцы там аплодировали, потому что когда были местные выборы в 2010 году, я много времени провел на фастовщине и сделал, как, ну, насколько вы видели, по там, аплодисментам достаточно много. То есть мы там сделали очень много километров дорог, сделали освещение, починили подъезды, вставили двери, кодовые замки. В общем, все, чем... По идее, должна заниматься местная власть. Но так как, к сожалению, не на все хватало бюджета, то пришлось подключаться депутатам областного совета. Вы в я всю жизнь жил в Украине, я родился в Харькове. А кто ваши родители? Мои родители простые там, инженеры, которые в советское время получали, как и все там, остальные, по 120 рублей. Это стандартная зарплата была инженера. Бабушка была заведующим э -э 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 отделения женского генерического диспансера в городе Харькове. Сам я То есть, в принципе, семья была небогатая, да? Да, и Мы причем я сюда. единственный ребенок в семье, и, собственно говоря... Мне не на кого было рассчитывать, кроме как на себя, для того, чтобы получить там образование и двигаться в жизни дальше. Ваше семейное положение? У меня женат, у меня двое детей, дочке 9 лет, сыну уже 18, потому что мне все-таки 41 год. Спасибо вам большое.